Более месяца мы здесь удерживали этот сквер, жили в палатках. Но утром вот подъехало несколько автобусов. Оттуда вышли парни в черных одеждах и просто вот так вот толпой снесли вот все. Женщин наших выбрасывали за руки, они не выбрасывали, они их за руки, за ноги и ложили на асфальт. Это строительная компания наняла храм. Для того, чтобы восстановить периметр. Потому что, сами понимаете, строительная площадка предполагает... Закрытый периметр и неприсутствие там гражданских лиц. Техника безопасности в первую очередь.